Друзья, всем привет! Сегодня необычная тема нашего видео. Речь пойдет о жирафных орхидеях. Да, друзья, именно так я называю орхидеи жирафные, вот с такими вот длинными шеями. Под одним из видео, в котором я показывал вот эту вот орхидею, отказница, невостребованная орхидея, орхидею, которую мы 3 месяца назад разыграли на нашем канале, но так, в общем, орхидея осталась без, в общем, невостребованная, поэтому в одном из ближайших розыгрышей мы ее, в общем, она у нас заново разыграется. Это орхидея Love Passion. Обалденная красотка. Вот последний цветочек лежит вот здесь у нее. Кстати, не 3 месяца, да, 4 месяца назад мы ее разыгрывали, а 3 месяца назад я ее пересаживал. Да, 3 месяца назад я ее пересаживал. И вот как раз таки под тем видео одна из зрительниц написала, что это за орхидея, что это у нее за такая беда. Вот длинная такая шея. И недавно прислала мне фотографию своей подобной орхидеи, значит, без названия сорта, и спросила, что с орхидеей, когда у нее длинная такая шея, как у жирафа, и из этой шеи растут корни. Ну, я подумал на эту тему снять видео, ну и заодно показать, как чувствует себя наш с вами Love Passion в неподходящем размере коры. Именно под таким заголовком это видео у нас выходило на канале, когда мы эту орхидею из транспортировочного стаканчика пересаживали вот в этот вот стандартный горшок и в крупные куски коры. Когда, значит, мы эту орхидею сокращали пространство между крупными кусками коры, сокращали пространство более мелкой корой и мхом сфагнумом. Ну вот, собственно, прошло 3 месяца после пересадки. Тот единственный цветонос, который закончил у нее цветение, и был один бутончик. Вот этот бутончик отцвел. Орхидея, кстати, ароматная. Ну, по этому цветочку не понять, что это за орхидея, но она роскошная. Вот такая желтая, нежная, обалденная, ароматная. За это время после пересадки она успела отрастить новый цветонос. Вот он, вот такой вот цветоносик. И в ближайшее время, как только расцветет эта орхидея, мы эту орхидею с вами разыграем. Так, но прежде чем я хотел срезать цветонос старый, я хочу вам, значит, напомнить, что ровно 3 месяца назад, когда мы эту орхидею пересаживали, и когда не было вот этого вот цветоноса, мы ее обработали вот этим вот средством. Нравится орхидеям. Я ссылочку на это видео оставлю в верхнем правом углу, и можно будет посмотреть, что вот, друзья, после обработки, после пересадки и обработки вот этим средством в очередной раз вот этот тоник доказывает свою эффективность. Вышел орхидея, во-первых, принялась, пошла в рост, пошли у нее корни дополнительные, и она выпустила, друзья, вот такой вот цветонос, который, ну, я надеюсь, что в ближайшее время порадует нас своим цветением. Мы увидим эту орхидеечку Love Passion. Ну, я не могу не сказать про это средство, потому что мы действительно 3 месяца назад обрабатывали, и по ссылке можете посмотреть. Это для скептиков. Ну, а я пока срежу старый цветонос, как уже отцветший. Эта орхидея у нас не первое цветение, она у нас уже цвело. 1, 2, 3, вот сейчас 4-м цветоносом отцвело, вот сейчас у нее начинает 5-й растить. В общем, вот такая вот она, орхидея, жирафная орхидея Love Passion. Поливаю я ее методом замачивания. Все просто, быстро, эффективно. Митька чихает. Будь здоров, Мить. Вот, на весь дом.
где-то в соседней комнате чихает на весь дом. Вот такая вот орхидея. Значит, что хочу сказать, о чем вообще, собственно, еще видео. О том, что подобные орхидеи нередко встречаются. И есть сорта орхидеи вот с такими шеями, помимо того, что вот Love Passion, есть еще орхидеи не менее красивые и не менее обалденные. Я вам сейчас ее покажу. Да будь здоров, Мить! Да что ж такое? Вот, смотрите, какая красота. Я вам сейчас покажу. Вот такая вот, как мне ее, чтобы вы ее увидели целиком, потому что она вот такая вот красотка. Смотрите, смотрите, какая у нее шея. Это орхидея. Сейчас я вам ее покажу, название. Это Artistocraft, но не обычная, а в бабочковом цветении. Да, бабочка, видите, ББ у меня стоит. Вот такая вот. Artistocraft. Вот, цветет старым цветонос. Один, старый, два и три новых молодых цветоноса. Еще один старый, вот он, бутончик. То есть, хотя она вот периодически наращивает эти бутоны. Вот, вот такая вот она красотка. Я не знаю, как вам ее показать, вот, чтобы вы ее оценили по достоинству. Вот. И она как пальма. Вот, видите, как кокос такой, длинный кокос. Вот это вот шея у нее длиною. Ну, я не знаю, вот сейчас линейку возьму. Мы с вами замеряем ее от основания до точки роста 16 сантиметров. То есть вот это вот все длинная шея и корни. Смотрите, какие корни. То есть орхидея просто обалденная. Вот так вот я вам ее покажу. Вот. Вот. Жирафная орхидея. Она просто потрясающая. Так. Лишние предметы в кадр. Линейку для понимания размера этой орхидеи. Вот такая вот красотка, друзья. Смотрите, какая. Была у меня стандартного цветения, но мы ее, по-моему, в первый год розыгрышей на нашем канале разыграли. Орхидею оставил я себе вот Artistocraft в бабочковом цветении. Ну, он мне прям очень даже нравится. Хотя, вы знаете, на самом деле большинству понравился стандартное цветение этой орхидеи, чем вот такой вот бабочкой. А мне вот, например, бабочковый больше нравится. Вот такое вот необычное что-то. Вот. А тем более, когда вот эти звездочки. Потому что на стандартной нету вот этой вот красноты на боковых лепестках. А у стандартной боковые лепестки такие же, как и вот эти вот нижние и верхние. То есть один в один. То есть такой вот пятачок. 5 лучей вот таких обыденных. Но здесь, видите, эти боковые лучи, они в виде вот такой вот, видите, бабочки. Вот красных таких вот с защипами лепесточков. Необычно, очень необычно. Такие, как, знаете, ручки тянет орхидея. Вот такая вот красотка. В ближайшее, вот как закончит оно цветение свое, мы ее с вами будем пересаживать. И это вот одна из немногих орхидей, где, основание которой нужно подставлять палочку именно для основания, потому что она может тянуться вот так вот еще как минимум наполовину от того, что вы сейчас видите. То есть я видел такие экземпляры, и вот мы наблюдаем за нашей красоткой. Она, как знаете, как алоэ. Вот. Тянется и продолжает при этом наращивать новые листья. То есть вот такая вот она необычная. Это вот такие сорта, друзья. Просто если кому-то кажется, что это какая-то аномалия, что это какая-то болезнь или какая-то необычность, нет. Это вот такие вот виды фаленопсисов. Такие вот сорта фаленопсисов, у которых длинные шеи, вот как Artistocraft, как Love Passion, вот эту, которую только что показал. У них такая вот удивительная
особенность вытягивать шеи. И вот из этих вот шеи, из этих вот пазух сочатся такие вот корни. Бесконечные корни, друзья. Так, ну вот еще я ее сейчас немножко вот так вот. Нет, больше она не увеличивается. Все, друзья, а вот такая вот красотка. Еще раз я вам ее покажу. Не отломать эти бы, как его, цветоносы, да, эти бутончики. Я ее еле достал. Вот, и вот такая вот она, Artistocraft. Вот. Все, друзья. Всем хорошего настроения, всем добра, здоровья и до встречи в следующем видео. Всем пока.